Иван Царевич да Василиса Прекрасная. И любили они друг друга так крепко, как и попсидка клея, даже крепче. Люблю тебя, тобой болею, люблю тебя, Боже, боли И все дарю тебе. Но поводят свою деревню злой кощей всех баб И кто к нему не приходил, чтоб своих красавиц освободить, превращал он всех в Одинокий мужчина сам саку, Не пьет и не курит и спит не мог. Познакомился с девушкой над лет у которой мужчины нет. Пошла как-то у Свиса прекрасная в лес, орешек погрызть Идет песенки поет, да орешки все грызет, два кощеля все вставные, до да коронки золотые. А в это время кощей за сидел. Смотрит, девушка идет. Он ее иссапал. Она его только и успела, то что два раза за руку куснуть. Украду тебя, украду. все нет и нет. И пошел он ее искать в лес. Идем он по лесу, видит надпись на дереве. Иван, у меня кощей. И подпись Василиса. Иван только по почерку дрожащих зубов и понял, что баба его в опасности. Что, что мне Скакал Кащеева царство искать. Скачет он, скачет, Видит, голова из песка торчит, И нервы, что так пить просит. Жара, жара, Заряное солнце! А это колобок забуксовал, Под толпу Иван говорит, колобок, колобок, я тебя съем. А он, «Если не ешь меня, Иван, я тебе еще пригожусь. Ну, Иван куснул пару раз, хм, черт черный колобок, и решил его все-таки отпустить. А за это колобок ему волшебную скакалку дал, чтобы он с кощеем справился. Подарю тебе полмира. И поскакал Иван дальше. Но конечно же он приходилось каждый раз через скакалку перепрыгивать. Особенно, когда Иван восьмерочки выкручивал. Вдруг скакалка в ногах по запуталась. И Иван слетел в коня. Да прямо в берлогу к медведю головой уродил. Прямо как глаза в глаза. И дверь так попугался и говорит, Иван, Иван, не ну убивай меня, я тебе расскажу, где кощей во смерть лежит. Она в яйце, яйцо в утке, утка в зайце, заяц в сундуке, а сундук там за туманами, вещи там за туманами бель, наша одна. Спасибо, говорит Иван Медведев. И это скакалку подержи. И подскакали они вместе Иван на лошади, а медведь на скакалке вставал постоянно. тут дар заборский бесценный Взял тогда кощей ее и давай прыгать А с сундуком Там Прыгать неудобно Ну кощей в сундуке себе все истряс И яйцо разбилось Забежал тут кощей